Всем привет, ребят, вы на Рыбачок, и сегодня у нас шашлычок. Ну, если серьезно, то я просто решил зачем-то снять, как я сделал огонь. Я сам, посмотрите как. Тут ни единой бумажечки нету, ни единой. Ладно, две-три кусочка вот таких вот. Ну, примерно как моя ладонь. Вот как ладонь моя, в размер моей ладони там бумажечки там валяются. Я их складывал. Ну, а так этот огонь сделан сам. Посмотрите. Красота. Ну и, конечно же, безопасность превыше всего. Поэтому у нас вот это вот есть. Красота. Смотрите, тут еще какая-то штучка плавится. Вот это. Я не знаю, что это, но оно стекает, как желе. Ну ладно. Посмотрите просто, как это со стороны жестко выглядит. Эпик. Я не знаю, я просто рада, что я сам это сделал. Ну, учитывая рожек, да, ну это понятно. Рожек, зажигалка и три кусочка маленькой бумажечки. И вот такой вот огонь. Ну, и понятно, что древесина, и вот такой вот огонь. Давайте подкинем дровишку одну. Вот такую большую. Шучу, нет, конечно. Они слишком большие. И всем пока.